Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам карту дня на 7 июня 2020 года. Это у нас будет воскресенье, выходной. Посмотрим, какой же это будет день. Рыцарь мечей выпадает. Здесь у нас то, что будет помогать. Здесь то, что будет мешать. Это карта на отношения, это карта на работу и это карта на финансы. Но можно еще итог дня сразу достать. Будем подсказывать, как обычно, из цыганской колоды. Итак, рыцарь мечей. Но с одной стороны, карта такая довольно-таки агрессивная, если мы неправильно направляем свою энергию. То есть у нас очень много эмоций сегодня, у нас очень много желания двигаться, путешествовать, куда-то выезжать, желание общаться, желание знакомиться. Да? То есть вот такая очень подвижная энергетика у этого дня. И если нет цели на день, если нет плана, куда поехать, с кем поехать, как время провести, может быть, кто-то захочет учиться, может быть, кто-то захочет там звонить, писать, общаться, кто-то, ну, в общем, есть планы у кого, тому легко, у того будет хороший день, продуктивный, многого добьетесь, получите удовольствие, много впечатлений получите. Но если нет планов, то, скорее всего, вот энергия будет тратиться впустую, и в конце дня может быть такое неудовлетворение. Кроме того, рыцарь мечей говорит о вопросах транспорта. То есть это не только поездки, это может быть и еще занятие там, с автомобилем, допустим, какой-то ремонт, кто-то будет присматривать машину, может быть, покупать даже, да, продавать, может быть, кто-то будет машину. И вообще вот здесь карта, которая связана очень часто с какими-то инструментами. Допустим, кто-то будет ремонтировать, допустим, дом, да, или еще что-то будет ремонтировать, да. Кроме того, здесь инструменты могут быть и как спортивный инвентарь, да, может быть, кто-то будет спортом заниматься с большим удовольствием, какие-то, может быть, соревнования даже здесь у кого-то. Ну, в общем, такое желание выплеснуть накопившиеся эмоции, может быть, показать, насколько мы продвинулись в каком-то вопросе, показать себя лучшим, показать себя первым, да, вот эти энергии, если их направить в правильное русло, они будут хорошими. Тем более, если это выходной день, нужно активно его проводить. Если, конечно же, вы с такой энергетикой останетесь дома на диване, то тут можно поспорить, поскандалить с близкими людьми, да, то есть критика, какие-то неприятные слова можно увидеть, услышать в свой адрес, самим сказать и так далее. То есть тогда здесь будет сложно. Но если все распределить заранее, какие-то планы, знать уже, чего вы хотите, или, допустим, это в спорт, в ремонт, еще куда-то, да, вот эту энергию направить, тогда все будет в порядке. Что будет помогать? Будет помогать рыцарь Пентаклей. То есть мало того, что хочется быстро сделать, нужно еще и хорошо сделать, да. Кроме того, можно как-то экономно относиться к деньгам. Здесь вот, может быть, на эмоциях захочется их потратить, а здесь все-таки рекомендация придержать, потому что, ну, только самое необходимое, только самое нужная, еда полезная, без излишеств, все в меру. Если работа тоже, там, даже если интеллектуальная работа у вас есть, тоже не нужно слишком переутомляться, но в то же время делать достаточно до результата и так далее. Ну и кроме того, рыцарь Пентаклей у нас карта, которая говорит о том, что все, что касается комфорта, уюта, денег, все, что касается общение по этому поводу, очень полезно. Допустим, вы долгое время не могли договориться по поводу финансов, да, либо не могли решить какую-то финансовую проблему. Вот вы можете путем как бы общения, да, договориться сегодня о деньгах. Вот, может быть, допустим, один из партнеров там лишнего тратит, да, и второму это не нравится, и вот на этой почве могли возникать конфликты. Вот сегодня вы можете договориться, да, можно даже составить, может быть, какой-то список и все такое прочее, чтобы не было лишних трат, и тогда не будет ссор. Для тех, кто... Вернее, карта, которая мешает нам, рыцарь кубков. То есть не нужно слишком много пить и есть, не нужно слишком залипать на
эмоции, на чувства, да, тем более там жалеть себя или еще что-то в этом роде. Не нужно давать каких-то обещаний, которых не можете выполнить впоследствии. То есть вот на эмоциях, вернее, на чувствах желательно не поступать сегодня, не действовать согласно чувствам, да, а может быть больше опираться на разум, потому что, скорее всего, то, что мы сегодня наобещаем, мы не сможем потом выполнить. Либо мы подумаем через некоторое время, и нам будет ясно, что вот то, что мы наобещали в сердцах, это может совершенно быть нам неинтересно, да, то есть мы сами захотим от этого отказаться. Ну и, конечно же, если к нам приходят люди, вот, общаемся мы с такими людьми, которые нам слишком много чего-то обещают, слишком сладко говорят, но здесь вот нужно их опасаться. Скорее всего, это не совсем то, что они подразумевают, да, то есть, скорее всего, этот человек покажет себя с другой стороны, либо это обещание он не сможет выполнить, ну, что-то такое здесь, иллюзия какая-то может быть. А теперь давайте посмотрим отношения, да, замечательная карта выпадает на отношения на этот день, то есть вы будете вдохновлены, воодушевлены, вот именно хорошо с семьей или парой гулять, выезжать на природу. Ну, в общем, если у вас были какие-то мечты и планы на эти выходные, вот нужно их осуществлять, и это очень хорошо повлияет на ваши взаимоотношения. Опять же, появляются новые какие-то надежды на своего партнера, на какое-то совместное времяпровождение, на отдых или, может быть, просто на совместную жизнь, на будущее. А для тех, кто в поиске партнера, карта говорит о том, что вы вполне можете где-то вот гуляя или путешествуя, можете познакомиться с нужными людьми, может быть, даже с несколькими людьми, ведь здесь можете познакомиться, то здесь еще как бы не такое вот конкретное какое-то знакомство, да, но как возможность. То есть сегодня познакомились с несколькими людьми, а с каким-то одним потом отношения могут продолжиться. Для тех, кто в паре, восьмерка червовая, карта говорит о том, что нужно больше заботиться о партнере, прислушиваться не только к его словам, но и к его чувствам. То есть стараться быть мягче, не отстраняться, не проявлять какую-то холодность в отношениях. Не нужно слишком много разума, да, то есть как бы все в меру, такую уравновесить нужно. Хотя могут быть, знаете, такие спады, подъемы настроения, но если, допустим, чувствуете, что вы как-то настроены не позитивно, да, то лучше вот какое-то время подальше быть от своего партнера, переключиться на что-то, потому что можете вот как-то здесь поссориться. Осторожней. Теперь для тех, кто в ссоре. Валет бубновый. Здесь, знаете, может быть два варианта. Либо вы вообще расстанетесь. Дайте я еще одну карту достану. Знаете, вот все равно ничего не изменилось, лишь немножечко тут добавилось информации. Смотрите, здесь может быть два варианта. Либо для вас лучше вообще расстаться с этим человеком, и для вас жизнь что-то приготовила лучшее, да? Либо вот карта также говорит о том, что, может быть, нужно как-то радикально действовать, может быть, так, как не ожидает ваш партнер. Может быть, нужно вместо холодности проявить там теплоту, понимание и так далее, и вот тогда вопрос можно решить. Но опять же, только в том случае, если партнер без каких-то зависимостей, да, либо если он вас тоже любит, если он к вам не холоден, вот тогда стоит здесь как-то по-иному себя вести. Теперь работа. Работа у нас выпадает карта шут, а это значит, что работать сегодня всем запрещено, скажем так, да. Ну, конечно же, не запрещено, но лучше все-таки посвятить этот день не работе, а путешествиям, отдыху, расслаблению, какому-то празднику души, скажем так, да, вот делать то, что взбредет в голову, да, вот даже если это раньше было запланировано, да, все равно нужно постараться максимально расслабиться, забыть о каких-то заботах, забыть о каких-то сложностях и вот выключиться, в общем, отключиться от проблем и порадоваться, как следует наполниться вот этой новой энергией, солнечной энергией такого обновления, да, и будет намного это полезнее, чем работать сегодня. Для тех, кто в поисках партнера, но здесь тоже как-то все эмоционально. Карта говорит о том, что нужно вот энергетически наполниться. Да, тоже здесь как бы работу можно не искать. Ну и вообще воскресенье сегодня. А для тех, кто все же работает вот в этот день, то здесь день нужно поделить напополам.
Работа, отдых. Если же вы работаете, то это нужно делать с удовольствием, с любовью, как-то индивидуальность какую-то свою, туда, свою в дело вкладывать, для того, чтобы это было приятно, для того, чтобы не было напряжения. И стараться вот заранее как-то с планом определиться, да, чтобы работа не заняла весь день у вас. Для тех, у кого свое дело, семерка червовая говорит о том, что у вас, скорее всего, все происходит как бы само собой, как настроенный такой механизм все работает. И кроме того, если у вас семейный бизнес, то у вас тут какой-то рост идет, улучшение, прибыль какая-то. Может быть, здесь ваш партнер или ваша семья, ну, в вашей семье кто-то хорошо зарабатывает, и деньги идут, ну, как бы в общее, да, в общий кошелек. Или, может быть, здесь у вас общие финансы, да, может быть, общее дело. Но в любом случае здесь вот что-то с семьей связанное, да, с деньгами близких людей. И плюс еще собственный рост, какая-то стабильность, улучшение. То есть все, что у вас сейчас есть в бизнесе, оно еще будет расти, оно еще будет развиваться. Так. Теперь деньги. Семерка пентаклей, но это уже хорошая денежная карта. Может быть, сейчас, опять же, это намек на то, чтобы мы тут не тратили все, да, до конца. То есть какие-то нужды у нас есть, потратили, остальное нужно все-таки, ну, дать себе возможность сохранить какую-то часть денег просто для того, чтобы вам было самим спокойнее. Да? Вот эта карта говорит о том, что ваше спокойствие, оно нуждается все-таки в том, чтобы у вас был какой-то денежный запас, поэтому вот особенно не нужно сегодня много тратить, и это прям будет очень сильно хотеться сделать. Так, теперь приходят ли деньги? Так, ну кто-то тут все-таки умудрится потратиться подчистую, да, слишком уж поддастся вот этому настроению. Кто-то будет приобретать одежду, очень красивые вещи, может быть, даже бижутерию какую-то. В общем, то, что радует, то, что украшает. Кто-то будет на красоту тратить, там, может быть, парикмахерская, ну, в общем, студии какие-то красоты и так далее. Так, что еще тут по денежкам? Кстати, здесь могут приходить деньги от других людей. Если вы все-таки зарабатываете сегодня, то тут, конечно, как бы как сарафанное радио действует. Да? Вот кто-то у вас услугу приобрел или продукт какой-то, и вот начинает рассказывать об этом другим людям, и благодаря этому приходят к вам денежки. Теперь на окончание дня у нас вышла карта Иерофант. Эта карта связана с семейными ценностями. Эта карта связана вообще вот с чем-то таким важным для нас всех, да, то есть вот мы, допустим, привыкли в воскресенье там отдыхать семьей или выезжать куда-то, и вот те традиции, которые есть в вашей семье или у вас лично, да, вы их как будто бы сегодня удовлетворите, да, то есть вам будет хорошо, будет такое ощущение, что вы вот очень хорошо и правильно провели свой день, наполнились. Здесь, возможно, в конце дня какие-то беседы такие на глубокие темы, да, может быть, родители здесь появляются вечером у вас в гостях, и вы общаетесь как-то, может быть, советы у родителей спрашиваете, может быть, кстати, кто-то поедет к родителям домой, либо будет возвращаться от родителей, да, то есть, ну, в любом случае, здесь вот окончание дня такое очень приятное. Скорее всего, те события, которые сегодня были, та энергия, которой мы наполнились, это даст нам возможность, вот ключи, да, в начале недели следующей очень хорошо эту энергию потратить, да, то есть на работу, на зарабатывание денег, на какие-то важные дела. Вот очень хорошо здесь день нас наполнит. Друзья, всем желаю прекрасного дня, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, до новых встреч.